Традиционно тувинский народ использовал для жилища юрту вот такой круглой формы. Всегда обязательно дверь ставилась в сторону восходящего солнца, на восток. Когда начинают юрту собирать на месте, определяют место специально, чтобы оно было на немножко возвышенности около речки, чтобы было для стада хорошие места пастбищ. Определяли место, и когда начинали юрту собирать, всегда начинали с двери, с каркаса двери. Ставили дверь и начинали стену возводить. Хоть эта юрта и является выставочным экземпляром администрации Лухемского района, но собрана по всем правилам. Использованы только натуральные материалы – кожа, войлок, ива. Внутри резная красочная мебель. Съезд животноводов, ветеранов по окончании своих трудовых будней для общения между собой, для выставления достижений в животноводстве, а также обмен опытом. Когда все собираются, друг с другом общаются, передают свои передовые опыты, достижения рассказывают друг другу. А это традиционный жилой берестяной чум тоджинцев. Мебели нет, на земле постелены шкуры. Хозяева чума выставили атрибуты народного промысла. Основное занятие оленевода – охота и рыболовство. На остальное просто нет времени, рассказывает оленевод Юрий Хунажик. И только иногда для себя и семьи шьет одежду и обувь. Хозяйка чума делает женские украшения из рыбьих костей и когтей хищников, а из голов животных шьет сумки. Это наши основные дары, они бывают вообще, они шьют шкуру, она тоже не промокает. Здесь мы переносим с места на место продукты и другие необходимые для оленеводов. А это наш инструмент, который мы сетляем на олене, на это сетляем и возим груз. Олень поднимается до 60 килограмм можно спокойно. Это бык, его 8 лет, он бык-производитель. А это рядом стоит, она кастрированная, она рабочая. Олень, это наш транспорт. Оленеводов, охотников. На ней мы все возим, кочуем с места в место. Это подойга самая лучшая. Ну, ни болото, ни гора, ничего не страшно на ней, как сядешь. Назын Буянды Чабан 7-й год работает во благо сельскохозяйственного производственного кооператива «Байхол» Эрзинского района, где держат и разводят верблюдов. На хозяйстве 52 голов верблюдов, еще 8 верблюдятов есть. Верблюд на это время написано в Красной книге. А кроме верблюдов у вас какой скот есть? Овцы и баран. И коровы есть. Главный смысл надума – возрождение культа труда, чествование чабанов, табунщиков, оленеводов, которые сегодня, сохраняя многовековой, наработанный предками опыт, обеспечивают благосостояние сегодняшней Тувы, являются хранителями традиций. Все торжества в честь праздника начались именно здесь, с открытия центральной площадки празднества городка из юрт, традиционного жилища тувинских скотоводов. Диана Баямбуз, Буяна Юн, телекомпания «Нови».